Жили-были дед и баба. Раз говорит дед бабушке: бабка, ты колобок нам спекла, что ли, на ужин? Колобка шибко хочется. Да чё спеку-то я тебе, старой? Муки-то нету в доме. А ты по амбару помети, по сусекам поскреби, может, наберешь что на колобок. Ну ладно, попробую, сказала бабка и пошла собирать остатки муки. Ох, где же ты муки-то? Вот, немножко-то нашла. Вот по амбару помела, по сусекам поскребла. Вот, немного-то муки-то и набрала. Сейчас буду печь пирожок-то. Ой, колобок, то есть. Ой. Хорош, получается, колобок-то хороший. Сейчас печку-то его поставила его в печку. А колобок выпекся такой хороший, красивый, прекрасивый, румяный. Ой, какой хороший колобок-то получился. Одет-то будет шибко рад. Пойду-ка я его положу на окошко студиться. Вот, окошко, пущай остуват. Где-то тут придет к моему накормку. Колобком тушить. Ой, устала. Пойду отдохну немного. Прилягу. А колобок сидел на окошке. Остыл. Надоело ему, скучно стало. Скинул он с себя салфеточку и покатился гулять. Прыг-скок, и ускакал. Укатился. Катится колобок, закатился в лес дремучий. Катится по лесу, а навстречу ему: зайка, ты кто? Я колобок, а ты кто? А я зайка. Я тебя съем, колобок. Постой, зайка, я тебе песенку спою. Я колобок, по амбару метен, по сусекам скребен, на сметанке мешон, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, а от тебя, зайка, не хитруйте. И укатился далеко, только его зайка и видел. И побежал колобочек, покатился дальше в лес. Катится по лесу, а навстречу ему ежик. Ты кто? Я ежик, а ты кто? А я колобок. Колобок, я тебя съем. Не ешь меня, ежик, я тебе песенку спою. Я колобок, по амбару метен, по сусекам скребен, на сметанке мешон, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, а от тебя, ежик, не хитруйте. И покатился бегом в другую сторону от ежика. Катится колобок, катится по лесу, катится и встречает, навстречу ему идет серый волк, зубами щелк. Ты кто? Я волк. А ты кто? А я колобок. Колобок, я тебя сейчас съем. Не ешь меня, волк, я тебе песенку спою. Я колобок, по амбару метен, по сусекам скребен, на сметанке мешон, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, а от тебя, волк, и подавно уйду. И покатился еще быстрее прежнего в лес. Гуляет колобок по лесу, катится, а навстречу ему мишка косолапый. Ты кто? Я медведь. А ты кто? А я колобок. Колобок, я тебя сейчас съем. Не ешь меня, Мишка, я тебе песенку спою. Я колобок, по амбару метен, по сусекам скребен, на сметанке мешон, на окошке стужен. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, и от тебя, медведь, убегу. И убежал от медведя. Катится колобок, катится по лесу, и навстречу ему лиса. Ты кто? Я лиса. А ты кто? А я колобок. Колобок, я тебя сейчас съем. Не ешь меня, лиса, я тебе песенку спою. Ну, спой. Я колобок,
колобок, по амбару метен, по сусекам скребен, на сметанке мешон. Я от дедушки ушел, я от бабушки ушел, я от зайки ушел, я от ежика ушел, я от волка ушел, от медведя ушел. И от тебя, лиса, сейчас убегу. Постой, постой, колобок, какая хорошая песенка, как она мне нравится, только плохо слышу я. Старенькая стала. Спой ко мне, сядь ко мне на носок, да и спой еще разок. Хорошо, прыгнул колобок лисички на нос, чтобы она лучше слышала, и запел свою песенку. Я колобок, колобок, а лиса его хам и съела. Вот и сказки конец. Съела хитрая лиса нашего колобочка. Всех зверюшек он обманул. Песенку он спел и убежал. А лиса оказалась хитрее. Хитрая лиса обманула колобочка и съела. А все потому, что он не послушался дедушку с бабушкой и сам побежал в лес один гулять. Нельзя так делать никогда. Слушайтесь, детишки, маму, папу, бабушку, дедушку. До свидания.